Давай. Басти думает, Саня пока разговаривает. Стащу у него Может что-то дерну. Стащу с тарелочки. Оп, и повелся сразу. Оп, косточка. Завис на руке у него, Видишь? видишь, полчаса, смотрю, уже висит. Это косточка. Но, Ждет. но тебе нельзя, к сожалению, Басти. Ждет. Мы для Басти купили семгу, блин. Вот. У нас Басти только семгу ест. Вот, видишь? Нет, да понятно, и то она. И то вредно. Соленую нельзя, ему можно, да, семгу. Свеженькую, да? Да. Поймать. Может ему карпика там. Не, рыбу ему как раз любит, можно, но без костей. Рыба без костей должна быть. Филе надо ему обобрать, тогда можно. Ну, творить. Вареная. Ну, да. Все, ну пустил тебе нормально. Так, Басти, это некрасиво.